А всем о, дамы и господа, с вами как обычно Кино Хронос, и в этом бич-обзоре у нас с вами очередной бич-шедевр под названием Бабадук. Давайте не будем тянуть, лайк, подписка, и мы приступаем к видосу. Фильм начинается с жестких галюнов, от которых женщину спасает сын, которому приснился плохой сон. Мать читает сыну сказки, и потом они вместе засыпают. Они правда убили волка, мам? Конечно, убили. Я проломлю ему голову. Я думал, он все-таки немножко посочувствует волку, типа, все равно как бы жалко, что волка убили. Давным-давно в одном сказочном лесу Бабадук. И на утро паренек показывает, как он будет убивать монстров. Не надо! Может, стоило хотя бы немножко его наказать, но ладно. Мать отводит сына на занятия и затем едет на работу. О, женщина на своем месте, на кухне. Давай работай, женщина. Мне пора в палату к слабоумным. Да, а по-моему, тебе туда пока рановато. Тебе из школы звонят. Сын принес в школу арбалет, и, возможно, его отец Ван Хельсинг, ну или же он просто гений. Его имя Сэмюэль. А мой папа на кладбище. Ну, тогда его отец вряд ли Ван Хельсинг. Жалко. Мне кажется, здесь даже священник не поможет. Хотя нет. Отсоси это. Вечером перед сном мать проверяет все лазейки, в которых может быть монстр, и читает сказку про Бабадука. Скажи о нем, издай лишь звук, и не исчезнет Бабадук. Добротная книга, добротная, потому что сделана очень качественно, и даже есть свои какие-никакие механизмы. Сперва пошуршит, а потом 3 удара. Бабаба-дук, дук-дук. Бабаба, дук, дук, дук. И, кстати, в этой книге он выглядит весьма крипово, и я думал, что он будет так же и в реальной жизни выглядеть, но я был разочарован. Мы узнаем, что Бабадук убивает и обижает мальчиков, и тогда наш пацан впадает в жесткую истерику. И твою мать может перестать вообще ему читать книги на ночь. Мать успокаивает своего сына и идет смотреть какие-то эротические каналы. И после просмотра идет спать. Я буду тебя защищать. Пока она спала, всю ночь, походу, там инопланетяне тусили, зажигали. На следующее утро снова работа, а потом едет за своим сынком, который уже растрепал своей подруге о Бабадуке. Чему? Не смей так говорить с тетей Клэр. Он типа этот молодой Брюс Уэйн, что ли, Бэтмен? Дамы и господа, мама и папа. Он даже репетирует свои появления. Я просто клал кое-что на место. Приходит новый кавалер матери и быстро уходит, а еще мать пробует кашу с добавлением минералов. Это Бабадук сделал, мам. Мальчик уходит смотреть DVD и смотрит, как какой-то шарлатан показывает, как удивить семью и друзей. Ты хочешь умереть? Сука, отдайте его в школу для юных спартанцев, пожалуйста. Ночью пацан прячется под кроватью, потому что какой-то Бабадук хочет с ним познакомиться, и мать решает успокоить сына и порвать книгу. Я бы, кстати, ее не рвал, я бы сразу ее продал кому-нибудь другому, ну ладно. На следующее утро мать с сыном идут на день рождения. Иди поиграй, прошу тебя. Ну ладно. Потому что у вас депресняк. Бабадук съест твою маму на завтрак и оторвет ей руки. Воу, полегче, брат, полегче. Слишком много Бабадука. Твой папа умер, чтобы не жить с тобой. Ну, если так подумать, то он мог тогда бы просто уехать, если бы не хотел с ним жить. Как же он крут, боже, как же он крут. Какой он тупой. Парню становится плохо, и потом мы узнаем, что он просто возбудился. Ну, конечно, на таком детском празднике, как еще не возбудиться? Доктор прописывает мальчику таблетки, и все вроде как нормально. Ночью мать просто летает от кайфа. Кто-то постучался утром в дверь и принес книгу. Но теперь в книге более расширенный сценарий. И на этот раз мать решает сжечь книгу. Клэр, Это не фильм ужасов. Подумай, что это за звук? С самого утра уже бухают черти.
Мать находит дырку с тараканами и решает провести генеральную уборку. Вы Амелия Веник? Я думал вареник, ну ладно. Уборку прерывают работники соцслужбы, и мне кажется, что такими темпами скоро у нашей мамашки не будет сыночка. Вечером Бабадук приходит к бабке и смотрит с ней телевизор. И твою мать, почему этот Бабадук выглядит как какой-то дебил? А уже ночью наш Бабадук идет к миссис Вареник. Дук, да, мы все знаем, что ты Бабадук. Жестко залетел в рот. И твою мать, даже Эдвард руки-ножницы выглядит более крипово, чем этот Бабадук. И после того, как Бабадук залетел в рот мамашки, она снова смотрит свои эротические фильмы. Мне нужно съесть что-нибудь. Тогда пойди-ка пожри говна. Мать идет извиняться, но как бы ее сын уже пожрал говнище и теперь просто сидит в уголку и плачет. А еще после того, как Бабадук залетел ей в рот, вся ее жизнь поменялась на Баба и Дук. Вы мне прямо в лоб въехали! А еще мать сидит с сыном в ванне. Здесь так тепло и хорошо. И после ванны ложится спать. Мам! Не трожь! Сука! Мать потихоньку сходит с ума. Парень потихоньку начинает готовить оборону против Бабадука и своей мамашки. Из новостей мы узнаем, что какая-то женщина зарезала своего сына ножом. Ну и ее полностью захватывает Бабадук. Мать совсем обезумела и потом бежит за собакой, чтобы убить ее. Надеюсь, что ее сын убьет ее так же, как и она убила собаку. Это вот она всякую парашу по телеку смотрела, и вот что с ней стало. С оружием! А обязательно перед каждым ударом кричать «А-а-а! А-а-а!» Сука, облей ее святой водой. Но я люблю тебя, мама. Мать люто рыгает нефтью. Вот сучка натырила нефти с заправки и сходит с ума. Не исчезнет Бабадук. Вот бы меня кто-то прокатил так же по ступенькам. Кто тебе не рад? Мать люто кричит на Бабадука, и, сука, что происходит? Он типа обиделся, ему никто так никогда не хамил. Он тоже орет на мать и потом убегает как девчонка, сыкло. И теперь все вроде как хорошо, если не считать, что у них в подвале живет Бабадук, которого нужно кормить. Ну и на этом фильм заканчивается. Фильм, конечно, неплохой, хотя и туповатый. Короче, думаю, 6 бич-пакетов он точно набрал. Хотя концовочка все-таки туповата. И то, что Бабадук теперь будет жить с ними, тоже как-то странно. Ну, он типа, может быть, будет вместо собаки, да. Так что ладно. Пишите, что думаете вы об этом фильме, об этом Бабадуке. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем стуки-стуки.